Привет, друзья! Покажу как. Ой. Всем привет! Ой, я уронил просто. Всем привет, друзья! Я покажу, как именно разжечь камин и как сделать камин. Идемте. Ой, буду я. Ладно. Стану. Все, пошли. Давайте пошли. Пошли. Давайте. Пошли. Как сделать камин? Всего же из этого длинного булыжника и нужно сделать тонкие булыжники. Вот, смотрите. Булыжник и вот, смотрите. Вот так вот делаете. А эту булыжник просто делаете удлиненным. Просто делаете удлиненным, и у вас все получится. Делаете удлиненным. Еще получится и под ним. А вот это вот так вот. И вот это. И вот это тоже вот так вот. Ну, вы поняли. Так нужно повторять 2 раза. Так нужно повторять. Так нужно повторять 2 раза. Так, а вот эту, которую я, нужно повторять чуть-чуть. Другой цвет нужно. Теперь вот это. А теперь положим эти палки. Да, я удлиню их. И вот это не... и 2 раза больше, чем это. Ну, вы поняли, как это делать. И как зажечь. Я обещал еще зажечь как. Я еще камин обещал, как зажечь. Так, пока я это удаляю, вы поставьте лайк. Здесь 3 секунды. 1, 2, 3. Молодец! Так, нужно еще вот тут нажать и прям. Огонь нужно выбрать и вот так сделать, и все. Деревяшка будет гореть. Все, ну ладно. Всем пока, друзья! Я показал 2 способа. И всем пока, друзья!